корабле? Да. А что за это корабль? Как он называется? Я не знаю. Дом-корабль. Дом-корабль. А что у тебя в сумке? Куклы. А покажи нам корабль весь. Да. Проведи нам экскурсию по нему. Сейчас. Я тебя Ну ладно, играть, не играть. Не, воду Саша. Страшно? Не залезай тогда. Ой, давай сыграем в прятки. Догонялки. Прятки, просто прятки. Интересно. Прятки, Настя. Ой, я Титаник. Пошли, пока никого нет. Все, я туда. Нет. Он туда побежал. Пока там пустой, какой-то большой мальчик катается на горке. Покажи нам домик. А что это домик? Это твой домик? Да. Вот и ее домик. Это домик на дереве. Мы так вот решили. Всякие горочки. Опа! Софинка! Очень опасная горка. Туннель, да, это называется? Мы сейчас где находимся? На детской площадке. В каком торговом центре? Планета. Планета. Абсолютно бесплатная детская площадка. Классики. Нравится тебе здесь? Все, купили джинсы. Наконец-то подобрали то, что нам нравится, да? С кистами. Хоть что-то полезное сегодня сделали. Напали начали. У нас тут в торговом центре внутри осень. Какая высота. Страшно. Купили свитбокс, да? Софинки. Покажи. Вот такие лошадки везде нарисованы. Да? Сейчас будем открывать. Да, потом. Все, магазин закрылся. Да. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки. Пока-пока.